Месяц назад Сергей дал ей ключи от своей квартиры. Сказал, пусть будут. Квартира новая, как поняла Света. Живет он основную часть времени у родителей. Сегодня Светлана решила сделать любимому сюрприз. Прийти пораньше и приготовить вкусный ужин. Сережа приходит с работы, а там она, Светланка, в уютном халате и домашних тапочках, и обалденный запах на всю квартиру. Напевая, Светлана поднялась на 5-й этаж, вставила ключ, открыла неслышно дверь, шагнула в прихожую и замерла. Светлана услышала голоса. «Ну успокойся, успокойся, маленькая, ведь у тебя есть я. Ну что ты, никто нам не нужен, мы с тобой вдвоем. Ну успокойся, я тебя люблю больше жизни, ты же знаешь об этом, и никогда, никогда тебя не брошу». Света никогда не слышала такого ласкового голоса Сергея, таких интонаций. «Ты же моя Ляля». И это добило Светочку. Она заглянула для чего-то в большую комнату. Там, в кресле, сидел Сережа и качал на руках, как маленькую, зареванную девушку, уютно устроившуюся у него на коленях. «Света!» Сережа немного смутился, но продолжал сидеть в кресле, машинально качая девушку. Та повернула к Свете зареванное лицо. Красивая, машинально отметила про себя Светлана, и молодая. Света развернулась и, не говоря ни слова, положив ключи на тумбочку, пошла вниз. «Света, да подожди ты!» Она повернулась и увидела немного смущенного и чему-то улыбающегося Сергея. «Свет, ну подожди, мы тебе все объясним». «Мы». Света покачала головой и пошла. Как же ей было больно, больно и обидно. Вот дура! Вела она внутренний диалог, раскатала губы. Ну-ну, можно подумать, что красивый, небедный молодой человек 30 лет сидит монахом и ждет ее, Светочку, которая на добрый 10 лет старше той, что на коленях. Ляля, с тоской подумала Светочка. Конечно, Ляля. Узнала, наверное, что Сережа с какой-то теткой время проводит, и пустила в ход самое, что ни на есть, женское оружие. Слезы. Боже, как банально. Но вот как? Как она умудрилась вляпаться? Фу, как мерзко. Все выходные Света проревела. Все равно она надеялась, что Сергей позвонит, начнет оправдываться, что-то говорить, но нет, тишина. В понедельник пришло СМС с номера Сергея. Надо поговорить, адрес и время. Как всегда, точно, четко и по делу. Усмехнулась и внутренне сжалась Света. Ну вот и все. Поблагодарит за проведенное время, скажет, что больше не беспокоило, или как там у них. Может, не ходить? Нет, пойду, решительно сказала себе Света. Пойду. Она знала это кафе, недалеко от работы. Между прочим, не очень и дешевенькое. Ладно уж, за чашку кофе Светочка в состоянии заплатить. Тихая музыка, бесшумные, как тени, официанты провожают за столик, за которым сидит молодая девушка, отдаленно кого-то напоминающая. Да, это та, которая Ляля. Как же Света так попалась? Развернуться и уйти? Но уж нет, она не позволит никому смеяться над собой. Добрый вечер. Здравствуйте. Девушка не выглядела грубой, вальяжной, но она откровенно разглядывала Свету. Это я вам отправила СМС. Да я уже поняла. Для чего?
Я же написала. Нужно поговорить. О чем? Я не претендую на Сергея. Я все прекрасно понимаю. Он вас любит и... Меня Оля зовут. Девушка смотрела, не мигая, на Свету. Вы присаживайтесь. Разговор будет долгим. Вы были замужем? Да. Дети есть? Нет, не случилось. А к чему, собственно, вопрос? Что это за допрос-то? Хочу вам рассказать историю, а вы послушайте. Он сказал, что вы умная, добрая и красивая. Пока вижу только то, что красивая. Она что, меня красивой назвала? Искренне удивилась Светлана. Я вас слушаю. И собеседница начала свой рассказ. Дашка была оторва, играла в футбол с пацанами, носилась с ними по гаражам, дралась. В 10 лет начала курить, в 12 напилась, пить ей не понравилось. Сережа из благополучной семьи, отличник, учится в школе с математическим уклоном и углубленным знанием английского. Ни одной свободной минутки. И где только они пересеклись. Сначала никто не знал об их дружбе. Виделись они урывками. Мамина подруга детства была учителем физики в школе, где училась Дашка. Она и рассказала как-то маме при встрече, что Сережка благотворно влияет на девчонку. Девочка неплоха, да и вообще. Мама не придала значения словам подруги, а зря. Детская дружба переросла в нечто большее, намного большее, чем могла себе представить Сережкина мама. Но о Дашкиной было, как бы сказать помягче, все равно. Сережа с детства отличался ответственностью и педантичностью. А еще он, когда был маленьким, мечтал о брате или хотя бы сестре. Но мечта не сбылась. Мама считала, что долг перед обществом и супругом она выполнила, родив сына, и может себе позволить жить так, как считает нужным. Сережин же папа был очень далек от этого всего. Он просто зарабатывал деньги и тоже считал, что может позволить жить так, как ему хочется. Возможно, и потянулись эти двое друг к другу из-за различия в социальной среде. Сначала они растерялись. Все же не каждый 14-летний подросток знает, как поступить в такой ситуации. Тут взрослые теряются и творят, что попало. А уж вчерашние дети, которые из любопытства совершают такие поступки, и подавно. Это сейчас можно все узнать в интернете. В школе забили тревогу, когда худенькая Дашка начала превращаться в бомбочку на тоненьких ножках. Были комиссии, какие-то разбирательства. И что очень странно, ни разу не дернули Сережку, будто его и не существовало вовсе, будто Даша сама каким-то образом все это провернула. Да и он особо не углублялся, а довольствовался только тем, что рассказывала ему Дашка. А учитель физики, мамина подруга, к тому времени уволилась и уехала. На 15-й день рождения в 6 часов утра позвонила Даша и бесцветным голосом поздравила с рождением ребенка. Сережа сказал спасибо и лег спать дальше. Днем ему было как-то не до этого, и только вечером он вспомнил, что вроде звонила Даша. Набрав ее, он услышал всхлипы. Она в больнице, и у них родился ребенок. Сережа съездил по адресу, который указала Даша, привез, что она просила. Она стояла в окне, маленькая, худая, бесцветная и какая-то загадочная. Он приходил по мере возможности к ним. В деньгах ограничен не был, поэтому мог покупать какие-то вещички и всякую чепуху.
Сережа все не решался сказать родителям о том, что они стали бабушкой и дедушкой, пока однажды, солнечным утром, когда, что было редкостью, вся семья была в сборе, в дверь позвонили. На пороге стояла Дашкина мать, она держала на руках зареванного, грязного ребенка. «Ну, к вам не попадешь», — окопались буржуи проклятые. «А, вон ты где, папаша!» Последнее слово Дашкина мать с ненавистью выплюнула в сторону Сережи. «Забирай свое богатство!» Та вертихвостка умотала. «А я что, казенная?» Ничего не понимающие родители смотрели на женщину, ребенка и переводили взгляд на Сережу. Он молчком взял ревущего ребенка на руки и ушел в комнату. Почувствовав и узнав родного человека, ребенок начал успокаиваться. В дверях показались родители. Мать, держа в руках какие-то бумаги, была белая, как мел. Отец же, наоборот, покрылся красными пятнами, оба хотели объяснений. Сережа, держа на руках ребенка, спокойно объяснил, что он уже 8 месяцев, как папа. Мать начала кричать, что она не верит, что это все какой-то сюр. Начала плакать, куда-то звонить и в конце концов сказала, что она не готова и не хочет быть бабушкой. Отец выгнал ее из комнаты, велел сыну рассказать все. Отец устроил экспертизу. Конечно, ребенок был его, Сережкин. Мать рыдала и заламывала руки, искала варианты скрыть позор до тех пор, пока не приехала Сережина бабушка, папина мама. Она быстро все расставила по местам и очень помогла Сережке с Олечкой. Дашка изредка появлялась, у нее была своя, веселая жизнь, место, в которой Сережки и Олечки не было, а потом она совсем пропала. Папа закончил школу, поступил в университет. Бабушка смирилась с тем, что она бабушка, и полюбила меня. Дедушка тоже. У папы хорошее образование, неплохая работа, только нет личной жизни. Конечно, у него были женщины, но они либо сами уходили, либо он уходил. Я не знаю, может быть, он каких-то однотипных выбирает, но все они, как одна, только немного почуяв власть, пытались избавиться от меня. Нет, не в прямом смысле, без криминала. Я не капризная, Света, вы не подумайте. И вот я задалась целью найти мать. Я думала, что мало ли, вдруг она любит меня, примет меня, и папе будет легче, не маячит взрослая дочь на горизонте. В тот вечер я папе не говорила, что нашла ее. Она, собственно, и не терялась. Живет в 40 километрах. Я съездила. Она открыла мне дверь, в квартиру не пригласила. Живет хорошо, хоть, слава богу, не спилась. Спросила, чего я хочу. Знаете, пока мы стояли в дверях, из глубины квартиры выехала девочка на велосипеде, лет 3. У них произошел разговор. Последствия этого визита и этого разговора вы и застали, Света. «Мамочка», — позвала девочка, — «кто это там?» «Доченька, поезжай к няне, мамочка сейчас». Я стояла и смотрела на девочку. Это моя сестра, понимала я. Родная сестра, а эта красивая молодая женщина — моя мама. «Это ваша дочь?» «Видишь же, чего ты хотела? Я не думаю, что твои бабушка с дедушкой обанкротились, и ты доедаешь последний кусок хлеба. Просто хотела посмотреть на вас». «Для чего? Я не буду просить прощения у тебя за то, что бросила тогда. Я не хотела повторить судьбу своей матери, а твой папаша
так и не решился бы сказать своим родителям про тебя, про нас. Я все просчитала, так что ты должна быть неблагодарна за то, что я так тебя пристроила. А если бы ваша мать не отнесла бы меня к папе? Прям, я с ней же шла, денег ей пообещала, отец твой приносил, а я откладывала на побег. Ну и когда она вышла, дала ей немного и ушла. Что ты от меня еще хочешь услышать? Ты учишься? Мальчик есть? Вон какая красотка. Парни поди шею сворачивают. Смотри, не будь дурой. Ладно, извини, мне пора идти. И это, не приходи сюда больше. Не надо. Ты, наверное, все же прости меня, что я не смогла стать тебе матерью. Я шла, как во сне. Я ведь ночами мечтала маленькая, что мамочка моя где-то есть, ждет меня, любит. Нет, мне хватало любви, конечно. Я в город приехала, папе позвонила, а он здесь, в квартире. Увидела его, хотела все скрыть, да не смогла. Вот и разревелась. А тут вы. Стечение обстоятельств. В общем, вам решать, нужен вам такой мужчина. Знаете, почему он вам не звонил все выходные? Я не дала. Сказала, что вы должны остыть, и лучше я поговорю сначала. В общем, вот, вы подумайте. Номер папин знаете. 100 раз подумайте. Я никуда не денусь. Это тоже учитывать нужно, чтобы не было потом мучительно больно. Через год, гуляя с коляской, лялька встретила ее, мать. Она приезжала хоронить свою мать, Олину бабушку. «Здравствуйте». «Привет», – протянула мать. «Да уж, яблочко от яблоньки». «Вы про себя? Вижу, попивать стали, алкоголем тянет». «А ты, я вижу, остроумная, в меня, видимо, да только вот». «Что? Ах, это? Папа, мама, мы здесь. Это мой братик, мы гуляем, пока родители в магазин ходили». «Прощайте, Дарья Андреевна, не пейте много, а то сами понимаете, яблочко от яблони». Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.